В эфире абхазского телевидения субботний выпуск «Сапшала». С вами я, Асида Мали. В этом выпуске расскажем о самых значимых событиях этого дня. Сегодня в выпуске «Безопасность и обороноспособность». В Абхазии продолжаются военные учения. Более 1000 нарушений пограничного режима. В погрануправлении подвели промежуточные итоги работы. Материалы, архивы, свидетельства. Через 2 месяца завершится ремонт дома-музея абхазского политика Нестора Лакоба. Нервозность климата. Что это и коснется ли Абхазии? Для обеспечения безопасности и обороноспособности страны в Абхазии продолжаются учения. Так состоялся выезд на полевой выход подразделений артиллерийской группы Минобороны Абхазии. Учения состоятся на территории населенного пункта Цабал. Перед личным составом артиллерийской группы поставлены задачи совершить маршрут из пункта постоянной дислокации до пункта проведения полевого выхода, а затем развернуть полевой лагерь и создать условия для повседневной деятельности личного состава, а также организовать учебный процесс в полевых условиях и, конечно же, выполнить огневые задачи на полигоне. Учения проходят под командованием командира артиллерийской группы подполковника Аслана Ахуба. Какова обстановка по линии охраны границы Абхазии? Есть ли новые условия при пересечении на контрольно-пропускных пунктах в связи со сложившейся внешнеполитической обстановкой? Об этом и о результатах работы за 9 месяцев рассказал заместитель председателя, начальника пограничного отряда службы госбезопасности Рустам Латипов. Обстановка по линии охраны государственной границы Республики Абхазия остается стабильной. Предпринятые усилия за последние годы, естественно, дают свой положительный результат. Нами совместными усилиями с пограничным управлением Федеральной службы безопасности Российской Федерации в Республике Абхазия предпринимаются меры по необходимости полной всесторонней обеспечения охраны государственной границы Республики Абхазия. За 9 месяцев текущего года выявлено более 1000 попыток незаконного пересечения государственной границы. В соответствии с Кодексом об административных правонарушениях данные лица, правонарушители, были привлечены к административной ответственности. Более 1,5 миллиона рублей внесены штрафов в бюджет государства. По 10 лицам возбуждены уголовные дела по незаконному пересечению государственной границы. Если говорить об обстановке в целом вокруг Абхазии, конечно же, это обусловлено проведением специальной военной операции. На сегодняшний день никаких ограничений по въезду в Республику Абхазия гражданами Российской Федерации либо гражданами третьих стран не имеются. Касаемо возможных ограничений ввиду проводимой акции по мобилизации граждан Российской Федерации из запаса вооруженных сил. В данном случае на нашей границе проблем с этим не усматривалось. Те, кому необходимо, и своевременно в сроки не явились в военкоматы, если таковые попадались, то проводится работа по спискам. Соответственно, были единичные, может, случаи, когда приходилось данных лиц разворачивать. Касаемо деятельности пограничных органов на абхазо-грузинской государственной границе, также проводится соответствующая работа. В целом ситуация стабильная, поэтому переходить на особые условия несения службы не имеет под собой основания на сегодняшний день. При наличии специального разрешения с органов службы государственной безопасности отдельные категории граждан могут пересекать по вопросам, связанным исключительно с гуманитарным характером. Государственный деятель, ключевая фигура в судьбе народа Абхазии, человек, которого называют пламенным борцом за народное счастье и хранителем
народного края. В этом году исполнилось ровно 100 лет со дня, когда Нестор Лакоба возглавил абхазское правительство. И дом, в котором он жил, ставший мемориальным музеем, вновь вдохнет жизнь в историю, связанную с его судьбой и судьбой народа. Сейчас в доме-музее идет ремонт. В концу этого года завершат его, а параллельно идет работа над созданием проекта экспозиции. Подробнее об этом и не только смотрите в следующем материале. В стенах этого дома когда-то кипела жизнь. Нестор Лакоба принимал и провожал высокопоставленных гостей и не только. В книге «В солнечной Абхазии», написанной Зинаидой Рихтер, описывалось так. К товарищу Лакоба, или, как его попросту крестьяне называют, к Нестору, идут со всякими делами, минуя все инстанции в уверенности, что он выслушает и рассудит. В этом доме звучали серьезные разговоры об общественной, политической и научной жизни Абхазии. Его гостями зачастую были видные деятели самых разных сфер. И создание Абхазского научного общества стало результатом его добрых отношений с людьми научной среды. Академик Вавилов, академик Мар, очень многие археологи, историки. Достаточно сказать, что вот он был одним из, так сказать, инициаторов создания Абхазского научного общества. И первым председателем был очень известный человек, профессор Фальборг. Они развили очень бурную деятельность и даже были приглашены на 200-летие Российской академии наук. Состоялся знаменитый первый съезд краеведения в Абхазии, Черноморского побережья. И здесь же планировали на следующий год провести в Батуми, но потом это все угасло. Институт растениеводства. Это филиал, который и сейчас сегодня действует. В общем, у нас, не доезжая в Агудзеры, очень известный. И Вавилов о нем очень отзывался. Тепло в 1932 году даже говорил, что под просвещенным руководством Нестора Лакоба Абхазия добилась очень многого в области культуры, науки, образования. Этот период был, потому что с этим связано очень многое. Как рассказывает историк Станислав Лакоба, Нестор Лакоба был многогранным и весьма образованным человеком. Это подтверждает множество изученных им материалов и, что интересно, славился остроумием, которое многих подкупало. Такая ситуация произошла в Тифлисе. В Тбилиси был такой Саша Гигичкори. Кстати, Фазиль Искандер, он описывает этот момент, насколько я помню тоже. Но это реальные вещи. И вот выступал такой Саша Гигичкори, а как раз шоссейные дороги строили в Абхазии. Но он очень долго говорил, а потом сказал, вот относительно дорог в Абхазии. Ну и стал говорить, какие там есть недостатки в этих дорог, а потом сказал в конце, ну вот Нестор Лакоба, он плохо слышит, и, видимо, он не слышит нашу критику. Вот, ну как-то удивились все, а тот сидит совершенно спокойно, и в самом конце ему дали слово. Но он выступил тоже так, в общем, о многом говорил, а в конце сказал такую вещь. Ну, знаете, мы, конечно, есть, наверное, недостатки в строительстве дорог, но, к сожалению, мы не можем построить такие шоссейные дороги, чтобы на них Саша Гигичкори не хромал, а он был хромой. И эту историю потом очень часто пересказывали Сталину и так далее. Наверное, не осталось ни одного доступного документа, который не был бы изучен Станиславом Лакоба. Ведь удивительно устроена судьба. Человек, который когда-то стал светом для абхазского народа, отравленный другим политическим деятелем, через месяц после смерти был объявлен врагом народа. А его семья, соратники, те, кто хоть как-то сотрудничал с Лакоба, были зверски убиты или репрессированы. А репрессии шли несколько лет. Сколько дел тогда было заведено в стенах НКВД, не счесть. Несмотря на перипетии судьбы, сохранилось много ценных документов, на основе которых было опубликовано множество трудов. Станислав Лакоба рассказывает и то, что немаленький архив сохранил родной брат Сарии, Мусто Джихоглы. И для того, чтобы изучить документы, Станислав Лакоба с директором музея Людмилой Малия выезжали в Батуми. Это было 40 лет назад. В течение 2 дней были собраны материалы, которые затем вошли в книгу «Очерки политической истории Абхазии». Но стоит отметить, что брат Сарии почему-то показал не все. Очень дозированно давал материалы, говорит историк. Как выяснилось позже,
Эти материалы затем были переданы в один из старейших архивных хранилищ Гуверовского института. Дмитрий Акуция, историк по образованию, экскурсовод по профессии, рассказал, что недавно на сайте архива института нашел те самые документы, о которых ранее упоминал Станислав Лакоба, и что ценно, если даже нет доступа к содержанию, на сайте есть полное описание документов. Дмитрия, кстати, назвали в честь его деда, который, как ему известно, был другом Нестора Лакоба. Было принято, знаете как, дарить фотокарточки между семьями. И вот хранилась долгое время фотокарточка, где изображен Нестор Лакоба, Сария и еще двое мужчин. Один из них, как мне отец мой говорил, как дед рассказывал, по фамилии Шларба, тоже соратник Нестора Лакоба. Вот четвертого изображенного там я не помню фамилию. Дед тоже сидел в лагерях, потом был реабилитирован. Если бы эту фотокарточку элементарно во время обыска обнаружили бы, его бы не посадили, бы просто его расстреляли. После смерти отца в его документах я ее не обнаружил. Возможно, он передал элементарно музею, я с ними не связывался. Может быть, она здесь находится, может быть, кому-то для копирования отдал. Ну, так пока еще на руках я ее и не видел после этого. Таким образом, интерес к истории собственной семьи позволил Дмитрию еще глубже заглянуть в события прошедшего столетия, использовать интернет и всевозможные ресурсы в целях поиска уникальных материалов, в которых упоминается Абхазия, стало полезным хобби. Пару лет назад обнаружил картину Уильяма Симпсона 1855 года, которая считалась написанной в Черкесии. Потому что, элементарно там надпись была «Черкесия», там также и надпись «Соуксу», Лыхны. Также у него картина еще одна. Княжеский дворец, подпись «Шемшир», Черкесия, Ачамчира. Также обнаружил рассекреченный архив ЦРУ об Абхазии. Так как там довольно-таки большой объем материалов и файлов. Основная масса документов касается Сухумского физико-технического института. Они и планы прекрасно имели всех построек, всех зданий, там списки работников, как немецких физиков-ядерщиков, так и советских, в том числе разработки, которые там проводились, начиная от ультрацентрифуги, вот различные механизмы, различные предметы, которые там производились для создания первой атомной бомбы. Дмитрий Акуция признался, что, открывая тот или иной материал, связанный с личностью Нестора Лакоба, надеется увидеть то самое фото, подаренное на память его деду. О том, попал ли этот снимок в хранилище архива музея, наверняка станет известно во время его открытия в уже обновленном виде и иными экспозициями. Ведь 22 октября в Сухум приезжают специалисты, которые займутся работой над проектом экспозиции, конечно же, не без участия дирекции музея. Меня в основном больше интересуют архивные материалы, документы. Да, остальное посмотрим в процессе работы. Планировка вся, вроде бы тоже их планировка, понимаете? Но здесь больше вот Людмила Владимировна уже, наверное, расставит какие-то акценты. Пока довольно сложно говорить. В точности, конечно, сложно все воспроизвести, потому что, знаете, можно экспозицию сделать, но должен быть какой-то инвентарь. Там, скажем, несколько кресел сохранилось, понимаете? В свое время там, Нестор, его семья подарили эти кресла, они сохранились. Но там немножко надо реставрировать их. Какие-то вещи можно, допустим, приобрести похожие, понимаете? Вот обо всем будем говорить. Личность видного политического деятеля заслуживает особого внимания в истории и жизни нашей республики. Заместитель директора историко-мемориального музея Станислав Лакоба уверен, что он должен стать особо посещаемым местом, в частности, и для высокопоставленных гостей Абхазии. Асида Малия, Михаил Братухин, Абхазское телевидение.
К другим новостям. Климат и экология как никогда быстро меняются и, конечно же, влияют на уклад жизни. Достаточно посмотреть, что происходит в мире. В пустыне снегопады, в Сибири аномально теплая погода, зимний зной и летний град. В снегу цветут растения, не по сезону умолкают птицы. Что же происходит? Почему экологи бьют тревогу и называют климат нервозным? И грозят ли Абхазии изменения? И какие, выясняла Гугуца Вардания. Мощные штормы и проливные дожди вызвали разрушительные наводнения на греческом острове Крит. Начало 2021 года в Абхазии выдалось сухим и очень теплым. Тайфун Нору обрушился на берег недалеко от популярного пляжного курорта Вьетнама Дананг в четверг утром. Под 90 миллиметров осадков минувшей ночью выпало в Сочи. Ураган Иэн, находящийся у берега американского штата Флорида, усилился до самой опасной, 5-й категории. И все это кадры не из фильмов ужасов, а сводки мировых новостей за последнее время. Кажется, режиссеры и сценаристы еще в 2004-м знали, что будет происходить сегодня. Так льет уже 3 суток. Сильные и затяжные дожди, наводнения, ураганы и смерчи, лесные пожары, вулканический пепел, грязь селевых потоков, тропические ливни, землетрясения. Все эти природные явления или катаклизмы происходили и раньше, но, по словам ученых, они случались не так часто и не так мощно, а это значит, что климат на планете Земля изменился. Абхазия, занимающая южные склоны Западного Закавказья и северную часть колхидской низменности, находится между двумя климатическими поясами, субтропическим и умеренным. И, конечно, стороной глобальное изменение климата нашу страну не обойдет. По наблюдениям специалистов, это может привести к увеличению числа опасных погодных явлений, повышению уровня воды в море, а впоследствии и сокращению береговой линии. Действительно, у нас повышается уровень моря, соответственно, штормовые процессы также они активны из года в год. Мы также наблюдаем выпадение залповых ливневых осадков, которые достаточно оказывают негативное воздействие вообще на всю экосистему Абхазии. Термин 21 века «нервозность климата» означает он, что весь накопленный опыт человечеством за время наблюдений может оказаться бесполезным. Современные климатологи называют подобные изменения климата, которые происходят повсеместно на земном шаре, нервозностью или некий психоз. В Институте экологии изучением климата и последствиями его изменений занимаются отделы гидрометеорологического и экологического мониторинга водных ресурсов и динамики береговых процессов. Специалисты института активно ведут работу, но в дальнейшем, чтобы расширить исследования, необходимо приобрести автоматизированные системы. Ученые говорят, что климатические изменения в основном зависят от поменявшегося направления теплого морского течения Гольфстрим в Атлантическом океане. Ведь оно согревает целые континенты. Однако в участившихся природных катаклизмах присутствует и большая вина человека. Согласно многолетним наблюдениям климатологов, причина – потребительское, а порой и варварское отношение к природе. Загрязнение океана, индустриализация, войны, добыча полезных ископаемых. Кажется, сама природа пытается остановить этот кошмар и свирепствует. Ураган Иэн остановил 11% добычи нефти в Мексиканском заливе. Очень большое количество выбросов идет именно эмиссии, что называют, парниковых газов, которые создают тепличный эффект. То есть длинноволновое излучение, оно задерживается этими газами, соответственно, чрезмерное повышение температуры воздуха наблюдается. В период пандемии вы знаете, что практически промышленность была остановлена, и некое похолодание, некий такой холодный эффект наблюдается повсеместно. Но вообще говоря о глобальном потеплении, это не совсем верно говорить, что идет повсеместно повышение температуры.
Вот касаемо Республики Абхазия, я могу с большой уверенностью сказать, что у нас изменения климата произошли в термическом и влажностном режиме. Они именно там проявляются, эти изменения. Почему? Потому что среднегодовая температура сегодня практически превышает норму порядка на 2 градуса. И изменение температуры на 2 градуса привело к увеличению в 2 раза годовых сумм осадков. Гидрометеорологическая станция, где ведутся наблюдения, расположена в Институте экологии. Этот прибор показывает все данные о погоде, в том числе состояние морской поверхности. Сейчас датчик передает тревожный звук, а это значит, что надвигается морской шторм. Если в советское время это все делалось вручную с помощью станционных приборов, сегодня вот такая технология, она облегчает нам работу, плюс еще позволяет нам практически прогнозировать опасные явления погоды. В частности, это ливневые осадки, это штормовые ветра. Майские сугробы, град в июле и аномальная жара в январе. Летний зной на севере и морозы на юге. Все это уже стало тематикой фильмов и даже мультфильмов. Земной шар действительно кружится не по календарю. Растения и животные к таким кардинальным капризам погоды не готовы. Верблюды, которые живут по 50 лет, явно удивлены и не очень довольны. Вот тюльпаны в снегу. Вот это цветущая вишня. По словам директора Института сельского хозяйства Лёси Каеба, приходится искать более устойчивые сорта растений. Некоторые фрукты и овощи сейчас созревают не по сезону, а лечить их приходится в 2 раза чаще, чем раньше. Ученые здесь делают все, чтобы сохранить вкус и полезные качества плодов. Кстати, в этом их поддерживает Минсельхоз Республики. Поэтапно надо перейти на органическое земледелие. Поэтапно перейти, наши аспиранты занимаются биологической защитой растений. Вы представьте, цитрус 5-6 раз надо лечить. Ведь там же яд накапливается. Виноград порой и 10 раз, и 15 раз приходится лечить. В год? В год, конечно, да. И еще искать такие сорта наиболее иммунные, устойчивые сорта, не потеряя качество продукции. Вот 3 основных стратегических направления наша наука, которой занимается. Деятельность Института сельского хозяйства направлена на научное обеспечение развития субтропического растениеводства как важнейшей отрасли. Исследование проводится в соответствии с почвенно-климатическими условиями Абхазии. Здесь ведется работа по сохранению, развитию и изучению культур, а также разработка технологий созревания плодов различных сортов и форм цитрусовых, южноплодовых, субтропических, лекарственных и других культур. Расширяется и коллекция видов. Например, ученый Лёси Кайба вывел 5 сортов абхазского киви. Вот это Адхара называется, я родом оттуда, мы зафиксировали. Есть победитель, есть Апсно, есть Гулерипский, есть Слава. Вот 5 сортов, значит, уже 30 с лишним лет я занимаюсь. У меня каждый год я семена извлекал отсюда, высевали 3000 сеянцев, 4000 сеянцев, сеянцы до плодоношения доводили, и я делал отбор. Это называется клоновая селекция. Отбор делал, по мере возможности отбирал те растения, которые минимальная пушеность. И, наконец-то, у нас получилось. Здесь происходит обязательный сбор генетической коллекции, ведь, как было сказано выше, климат изменился. Мы же не знаем, что впереди через 50 лет будет. У них должно быть исходный материал. Может, им придется новые сорта выводить дальше. И поэтому это в живом виде сохраняем. Сегодня в генетической коллекции института насчитывается более 100 сортов. От изменений климата и экологии сильно пострадал и орех. По словам специалистов, если раньше эту культуру не нужно было лечить вообще, то сейчас это делают несколько раз в год. Лёси Кайба говорит, что необходимо менять технологию посадки и сажать корни не близко друг к другу. Ведь чем больше освещаемость растения, тем меньше заболеваемость. Именно так здесь и посадили растения ученые Института сельского хозяйства. Мы решили показать, вот посмотрите,
Во-первых, очень удобно лечить, освещение хорошее, собирать прекрасно. На участках, принадлежащих институту, выращиваются различные культуры, как для государственного заказа, так и для частников. Специалисты ежедневно следят за состоянием растений. Также здесь есть садовый центр, где можно приобрести посадочный материал. После изучения хозяйственно-биологических особенностей тех или иных культур, если они превосходят по показателям уже существующие сорта, впоследствии мы начинаем закладывать маточные растения, откуда мы черенковый или почки материал берем, прививаем, как вы выше в питомнике видели, в открытом грунте, прививаем, размножаем как посадочный материал. На этом участке посажены цитрусы. Здесь за ними тщательно наблюдают. Вот сейчас никогда мы не окулировали. Растение уходило уже в покой. В сентябре успевали заканчивать. Сейчас уже октябрь заканчивается. Еще можно окулировать, в рост идет. То есть переместилось, что ли. Эти экологи, я думаю, что четко они скажут. Похоже на это. Но видите, затяжная весна была. С опозданием идет созревание продукции. С опозданием идет. Это что значит, получается, передвинулось, что ли, все. Дальше надо наблюдать и смотреть. При нервозности климата среднее значение температуры осадков не имеет никакого значения, говорят специалисты. По словам Асиды Акселба, в ближайшие 7-8 лет нам нужно ожидать еще большего выпадения осадков и повышения температуры. Опасность заключается в том, что с повышением температуры процесс испарения он очень сильно активизировался. Влажность у нас практически в течение года максимальная держится вот от 80, даже 70, вернее, до 100%. И, соответственно, увеличились осадки. С увеличением осадка у нас рельеф горный, да, активизировались склоновые процессы. Практически вся приморская зона, вот наша вся автотрасса, вы видите, до Псоу границы, да, у нас оползни активны вот последние 20 лет. И, соответственно, подобное повышение температуры и увеличение осадков может привести к тому, что у нас еще они больше усугубятся. И приморская зона, она всегда находится в зоне, скажем, вот активного воздействия, связанное с повышением уровня моря. А уровень моря практически диктуется выпадением осадков. Если средняя годовая сумма осадков составляла порядка 1400 миллиметров, сегодня от 3000 миллиметров и выше есть у нас такие рекордные годы, когда выпадало такое количество осадков. По прогнозам метеорологов, нас ждет холодный январь, а в феврале уже потеплеет. Как говорят специалисты, термин «нервозность климата» во многом зависит от человека, ведь природу нужно беречь. Гугут Савардания, Михаил Братухин, Абхазское телевидение. На этом наш выпуск подошел к концу. Благодарим, что были с нами и желаем побольше хороших новостей. До новых встреч!